Я беру один достаточно крупный лук и нарезаю его мелким кубиком. Затем я беру одну морковь и натираю ее на средней терке. В кастрюлю, в которой буду готовить суп, наливаю пару столовых ложек растительного масла и отправляю сюда измельченные овощи. Пассерую их, помешивая совсем недолго, так, чтобы они немного обмякли и появился характерный приятный аромат. Затем я наливаю в кастрюлю 2,5-3 литра горячей воды и оставляю вариться под крышкой. 3 небольших картофелины нарезаю мелким кубиком. И отправляю в кипящий суп. Также нам понадобится 2 плавленых сырка. Каждый весит по 100 граммов. Сырки я порежу достаточно крупными кусочками. Картофель поварился 12 минут. Сырки отправляю в кипящий суп. Качественный сыр при помешивании расплавляется в супе без остатка. Дальше мы посолим суп по вкусу. Я добавляю чайную ложку соли без горки. А затем добавим в суп 100 граммов лапши. Будет лучше, если лапша будет яичной. После закипания я добавляю в суп 1 банку консервированного зеленого горошка 240 граммов. Можно, конечно, взять свежий горох или замороженный. А теперь добавим в суп любимые приправы. Я добавляю небольшую щепотку черного молотого перца. Вместо него можно взять молотый мускатный орех. Пол чайной ложки сухого молотого чеснока и 2 чайных ложки сухого укропа. По желанию, конечно, можно добавить свежего. Оставляем суп на 3-4 минуты вариться под крышкой. Вот так просто и быстро за 20 минут готов вкусный суп для всей семьи. Готовьте на здоровье, если этот рецепт вам понравился. А также не забудьте подписаться на канал. Нажимайте колокольчик, чтобы сразу видеть новые интересные рецепты. Спасибо за лайк и ваше мнение в комментариях. А главное, я желаю всем здоровья, мира и радости. До встречи, как обычно, в следующем вкусном видео. Для этого, возможно, самого быстрого супа, я беру 1 луковицу и нарезаю ее мелким кубиком. Одну морковь натираю на терке. Разогреваю на плите кастрюлю, в которой я буду варить суп. Наливаю ложку растительного масла и также добавляю небольшой кусочек, граммов 7-10 сливочного масла. Затем высыпаю сюда измельченные овощи. Морковь с луком пассерую, недолго помешивая, какую-то буквально минуту. Достаточно того, чтобы овощи обмякли и появился характерный, очень аппетитный аромат. Дальше я заливаю в кастрюлю горячую воду. Воды беру 1 литр и оставляю суп закипать. Тем временем я беру 2 картофелины. Они такие у меня немножко цветные. Это обуславливается сортом. Картофель я нарезаю небольшими кубиками.
Закипевший суп подсолим и отправим сюда картофель. Суп продолжаем варить на небольшом огне. Затем я беру муку, насыпаю в тарелку пару столовых ложек, немного подсолю муку щепоткой соли. В муку выливаю одно яйцо. И вот так вот прямо руками смешиваю яйцо с мукой. Муку добавляю по необходимости. И вот очень быстро у меня получается такое красивое тесто. Оно мягкое, податливое, но хорошо уже отстает от рук. Теперь из этого теста я выкатываю такую колбаску. С этим тестом работать одно удовольствие. Легко, быстро, просто. Оно не прилипает, оно податливое. Из этого теста у меня получился целый такой жгут. Я его разрезаю пополам. Еще пополам. И нарезаю такими небольшими кусочками. У нас получается такая вот красота. К этому моменту как раз пора эту домашнюю лапшу или пасту, как ее лучше назвать, закладывать в кастрюлю. Высыпаем эти фигурки не одновременно, чтобы они не слиплись. То есть вот так вот забрасываем по отдельности. Перемешиваем. И продолжаем варить супчик на небольшом огне еще минуты 4. За это время я порежу пару веточек петрушки. И немного зеленого лука для подачи. Посмотрите, какая красота! Добавляем сюда петрушку. Перемешиваем. И суп готов. Легкий, нежный и в то же время очень вкусный и сытный. Готовьте с удовольствием этот старинный селянский суп, если вам он тоже понравился. А также не забудьте подписаться на канал. Нажимайте колокольчик, чтобы сразу видеть и другие интересные рецепты. Ставьте лайк под видео. Пишите ваше мнение в комментариях. Этот суп будет еще вкуснее, если при подаче добавить не только зеленый лук, но и ложку сметаны. Я желаю вам вкусного супчика, мира и крепкого здоровья. И, как обычно, до встречи в следующем вкусном видео.